говоря, ловите фишку от меня. Зачитать можно под все. Я решил под стук колес в голове и вагон. Нужен ритм, а вот и он. Под стук колес читаю стих. Зови меня, ты музыкальный псих. Я не стандарт и не формат. Музыкальный я тут гад. Слова бьют больно, будто град. А я тут поэзии фанат. Под стук колес читаю рэп. Кто-то скажет, это бред. А у меня на себе один ответ. Просто одно слово нет.